Бриллианты, да, с золотом. А это что, все было усыпано бриллиантами? 23 тысячи, ну, был 34, 23 тысячи евро. А это какой бренд? Это как-то называется, вот такой магазин, что. Ну, это в Америке, видишь. Рост. Ну, короче, его знает, не знаешь. Ну, красивый очень, вообще обалдерный такой. 76. Кидорус. Ну такой он нормальный. Чисто так для бытовухи сойдет, для выхода нет. Нет, mm -hmm. он шикарный. А коля что? Ну, в общем-то, коля, я себе хочу. Коля а. квартиру подарил, хватит. А машину? И машину. Ты машину ему подарил? Да. Мерседес за 120 тысяч. Ты серьезно или ты шутишь? Серьезно. Мерседес подарил? Когда ты подарил? А вот две недели назад. А ну покажи. Видео, фотку есть? А у меня нету. Я есть в У нет. Сейчас Вы блогер я не поверю, что вы, не сняли машину. Спасибо, серьезно? Юра. Да нет, я не снимал, Это его брат, это да его друг. Леди, спасибо. Леди Миллер, благодарю. Ребят, ну а кто круче, все равно, пацаны, кто веселее, я или сам? Вот, вот смотрите, что его, его мучает, понимаете, он хочет быть лучшим. лучшим. Конечно, я всегда хочу быть впереди всех. Ой, котик. Я Ты... просто берегу Ты... Сам, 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 сам. И модераторы, всех, кто написал Вин, всех блокируйте, всех блок, модератор. Юлечка, спасибо. Ты, только ты. Тевтелечка, спасибо, Юльчик, благодарю. <coughs> вот это, шо? Шо, идти? Если тебя, если тебя люди смотрят, конечно, ты для них самый интересный, это правильно. Конечно. Юльчик, спасибо. Ребят, мы сейчас доиграем, мы сейчас от него... Он ему Мерседес подарил, ребят. Давай номера не показывай, вы будете 3 часа, там что-за скинет. Коля, ну хорошо, ну а ты рад, что тебе самого Мерседеса подарил? А я рад, ну просто я не хотел такого, я хотел получше модель 25 -го года, а это 24 четвертого. Ты не так. Безоп. Морда крутая, понимаешь? Коля, сиди. Даже колорит сука в шоке, понимаешь? Оля, ебушать, не стулите, Мерседес подарили. покатаюсь, год, потом продам, и уже купим, уже следующий год, когда мне ебашить, сколько надо. Оля, ты шо? Он на... Спитай его, блядь, говори. Сам нет. я подарил Коле Мерседес, а Оля говорит, ну я его не хотел, я хотел этого, 25-го года, это 24-го года Мерседес. Я сам раз сначала предлагал абдоминопластику, типа полностью. Там, а я отказался. Разожрался, как свинья, а**ла ему абдоминопластика. Ты знаешь, это там рядом или нет? Ну, с мастер-шеф этот старый, дед, вот, ты не знаешь его, нет? Это моя сестра. Да, ага. А, это же лох этот, блин, готовит там, для бабушек и дедушек. Это родная сестра, да, говорит? Нет, это, ну, это дальняя. Под, короче, ребят, я, Коля, это охуенный, пацаны, я бы его приебашил. Я бы Колю б не выдержал, Тут забыл еще цветочки, походу, пацаны. Ну ты прикинь, говорит, тот ему подарил мерседес за 120 тысяч, а тот говорит, я его не хочу. Да мне квартиру, за 128 за сколько. Да это нормальная квартира. Ну, обычно, я там бы там не взял, я люблю центр, я не люблю эти, Ну послушай, ну ты ж не себе, ты школе... Ну варшавский, ты знаешь, да, где находится? Что-что? Варшавский, ты знаешь, где находится, у Зе... ретро М -м -м. Не помню. Подольский район травили этот большой, там, где прилет был когда-то. Ну, примерно понял, но я честно уже, я позабывал. забывал. Виноградар, да, говорит. Ой, Анатолий знает, моя виноградар, да, напишет. На Я уже, ребят, позабывал. Оля это кто? Коля это его друг, как брат. Любовь. Или бойфренд. Откуда мы знаем? Нам что, не скажут? Значит, я же говорю, любовник. Что тебе скажут? Я тебе сказал уже. Ребят, мы идем в любовники к Самвелу, чтобы нам Мерседес дарили квартиру. Ну, Самвел, но нам придется, ну, послушай. Я вас не потяну все. Вас, вы такие, блядь, просто... Самвел, ну, если что, мне, придется вот эта квартира, которая вот ты вот мне сейчас вот эта вот. А, тебе она все-таки, сука, нравится, да? Я вот эту выбираю, я вот эту, я, я тоже эту, не хочу, мне моя нравится. Покажу тебе еще Я раз рассмотрю. Вот эту квартиру беру, смотри какие потолки высокие, какой стол, понимаешь? Все вот так, с вкусом. Да, видишь? Так бывает. Так бывает, да. Если ты абдоминопластику. Бля, живот, сука, отъел уже. Хватит жрать. Засрал квартиру, понимаешь, приехал. У меня была а, такая а чистота, султан. А, мод, да, вот это, Ольга. А, а что ох. это за часы стоят у тебя такие красивые? Это старинные, я покупал себе такие часы. А с аукциона с какого-то? В Москве покупал, да, мужик с Франции, бабушка его привозила. Даль, спасибо, Подсвечники красивые очень. Квартира, у меня такая квартира, 50 квадратов. Сколько квадратов? 50. Рустамчик, привет, дорогой. Дальше. Ага. Ну, красиво, мне нравится вот такая вот старовизна, знаете? Привет, привет, Рустамчик. Как дела, дорогой? Странно, что тебе нравится такое. Ну, я люблю такое. Спасибо, Рустам. Вот такой я люблю. Я не люблю современные квартиры. Вот в которой квартире ну, я. Еще в... часы часы в ней. Но не, надо их починить. Спасибо. Это очень красиво. Это искусство. Mm -hmm. Это очень круто. Да. Часово. Вот в этом есть своя прелесть, свой шарм какой-то. Мне такое нравится. Mm. На люстре его можно кататься. А это еще такая небольшая, я тебе скажу, Я видел, <говорит> и побольше люди вешают. Если работает, если у есть возможность, что я Ну, послушайте. <говорит> я в регионе в Бразилии сейчас в рейтинге топ-2 стою. Хлама много составлено. Да? <говорит> Пишут, хлама много. Говорят, хлама много составлено, да, все у него. Не, на самом деле оно не заставлено, Это, так, так кажется. Я люблю, я люблю, чтобы везде пусто было. Там, mm -hmm. где что стоит, вот и, и yeah, не спасибо. пусто. Савелит, ты красава. Заблокируйте эту Олю. Модератор.